Так получилось, что видео, которое было запланировано на съемку сегодня, сорвалось, потому что мне пришлось срочно ехать по всяким бюрократическим вопросам в другой город. Но зато будет еще одно видео из путешествия, которое вроде бы как бы норм и не скучно. Доброе утро. Скоро поезд уже прибудет. Очень странное ожидание, потому что в Саратове я не была уже 4 года. Пам-пам-пам. Мы в Саратове. О, да что это с тобой, Маша? Я сочувствую. Это Ксюша. Сейчас ждем моего отца, и я поеду, мы поедем куда-нибудь. В общем, сейчас второй день, когда я нахожусь в Саратове. Закончили всю эту мутатню с документами. Было вообще непросто. И сейчас у меня... Здесь это до воскресенья, сейчас четверг, кажется. Вот, теперь, когда основной путь пройден, я могу немножко отдохнуть, погулять с друзьями, увидеться со всеми, с Ксюшей, которая меня вчера встречала, вот тоже мы сейчас... Я к ней иду в гости, можно так сказать. И он мне все время в горячий чай долбится носом. Он думает, что там еда. Складочки поразминаем. Вот. Он как велосипед. Вкусно? Я же задоебалась тебя мыть-то все время. Ну хватит, пожалуйста. Мы с Ксюшей и я забыла, как тебя зовут, и Денисом приехали, как обычно, в торговый центр, потому что Hello, darkness, my old friend. Потому что очень холодно на улице, и надо где-то потусить, и мне еще надо увидеться с кое-кем. Здравствуйте. Здрасте. А вы снимаете влог, да? Может быть. Рил? Не знаю. Я влог попаду? А? Попаду в влог? Не знаю. А хочешь? Нет. А у этих тоже есть свои каналы. Да. Я вообще... А смотрите. Ксюшин канал. Ксюш, подержи на руке свой канал. Денис, подержи на руке свой канал. Я тут канал... А возможно, потом мне просто будет лень это строчить, и вы так и оставите. Там какашку. Да я не буду тречить, я просто альфа-слоем поставлю. Просто улыбающийся такой. Какашку. Шоколад. Шоколадку.
Хочешь, я тебя разочарую? Это не шоколад. Она шевелится. Ты видишь? А, она типа стабилизируется? Охрененно. У меня теперь в каждом влоге будет такой момент. Вот Денис смотрел, а ты нет, он знает. А для тебя пока секрет. Здоровайся с ним. Класс, класс, класс. Это уже третий день, как я в Саратове. Сейчас хочу увидеть еще одной своей подругой. Вышла в центре города, хочу немножко поснимать, показать, так сказать, центр Саратова. Но здесь очень холодно. Несмотря на то, что Саратов, о господи, находится... Тут дикая проблема со льдом. Ужасная наледь. Везде. Так вот, что я говорила, что Саратов находится южнее Москвы, все равно холод, видимо, оттуда добрался сюда. А так-то здесь даже часовой пояс другой. Но это стало не так давно и было вообще неожиданностью. Это городской цирк. Мне почему-то все время казалось, не знаю, сейчас слышно меня или нет, потому что тут дико орет реклама. Вон там вот. Мне все время казалось, что здесь герб вот посередине. Что вот это вход в цирк, мне не знаю. Я знаю, здесь такие растяжки раньше висели. Слушайте, а что-то здесь ничего нет. Цирк, что ли, закрыли? Вот это будет отстой. Смотрите, тут нет ручек у дверей. Я даже не могу проверить. О, привет. А вот идет олень. Я ужасно зла, потому что я очень сильно замерзла. И осознала уже все минусы того, что ты уезжаешь, ни с кем не общаешься. Тогда я обниму хоть нечего. Это олень. Меня так не называли уже очень давно. В общем, мы с Алиной ходили по рынку, и там продавали свитера с оленями, там как раз был какой-то безумный бум на эти самые свитера с оленями. Я говорю: Алина, олени, Алина, олени, Алина, олени, олень, олень. О, господи, Алина, ты же олень. В общем, в итоге я стала называть ее оленем, и все дошло до того, что ее даже папа олененком называет. Заказываю я тут жульен. А он хлебушки. Научаю его с оленем. Похомячу. К нам еще Ксюш присоединилась. Ой, блин, ты такая красивая сейчас тут. Смотри. Ага. Это олень, еще раз вы видели. Это, ну, вы знаете кто. А вон там поздоровайся, скажи, кто ты. My name is Сергей. Сергей по-русски. Сергей, ты подписан на мой YouTube? Нет. Уходи из кадра. Я тоже не подписана. И ты уходи. И он не подписан. Ему можно, он беленький. Я подписана. Ух ты, расистка. Ой, какие глазки. У кого такие глазки? Здравствуй. Что там? Кто на тебя смотрит? А вот эту вот птицу я подарила оленю. Это я сама разрисовала. Есть твои эти Эй, это же я олень. Смотри, это твое художество, ты помнишь? Нет. Это же Меня давно было. рисовала. Вообще еще в театралке мы были, да? Да. Это ты? Это я типа. Это самое. Нет, она просто мне вообще про нее никогда не говорила. Честно, я ее не замечал. Сними, что я кормлю тебя всякими гадостями. Это сушеная хурма. Хурма.
Ты что, стесняешься того, что слушаешь кей-поп? Нет, я об этом говорю, я мало чего. Я занимался танцами даже. Корейскими? Да. Ты танцуешь что-нибудь корейское? Нет. Утро, да. Как можно догадаться, я осталась ночевать у оленя. Сейчас мы, может, пойдем в кино, может, не пойдем мы в кто? кино. Я иду на вокзал. Я ничего сегодня не поснимала больше, потому что собиралась. Ксюша меня провожает, родители меня провожают. Пока, Маша. Пока, Саратов. Эй, меня зовут Ксюша. Я с тобой еще попрощаюсь, не переживай. Нормальный паркур, потом одни памятники. Ой, сейчас все из карманов придется доставать. Все, поезд отправился. Завтра с утра вернусь в Москву. В общем, спасибо, что были со мной в этом странном путешествии. Всем пока.